Добрый день. Сегодня специалисты компании «Партия Тепла» закончили монтаж очередного камина. В данном случае использована каминная топка Astaf PS700. Это дверца с фронтальной дверцей с боковым открыванием. Внутри топки сделана футуровка из шамотных камней. Эти все камни, они напилены под кирпич, то есть это не отдельные плиты, каждый кирпичик в отдельности укладывается. Достаточно сложно доставать, ставить обратно, а транспортировать ее вместе с камнями неудобно, тяжелое, то есть неудобно ставить, неудобно выравнивать и так далее. Топка имеет регулировочные ножки под днищем. И в отличие от других топок, других фирм аналоговых, у нее в этой топке ножки находятся параллельно друг другу. То есть можно сделать достаточно большой дровник под топкой. Для примера, у топок там Эко-камин, к примеру, серии Альфа, у них ножки расположены передние уже, задние шире, и сделать такой вот аккуратный дровник не получается. То есть меньше гораздо выходит. Значит, что можно сказать по эту топку? Эта топка с подовым горением, то есть воздух подается сверху. То есть горение происходит сверху вниз, и таким образом нету вот этого нижнего подсоса лишнего. То есть горение происходит уже медленнее за счет того, что идет сверху вниз. Задвижка позволяет регулировать вот эту вот подачу. Внизу поворотная такая дисковая задвижка. Эта ручка, она вращается, перекрывая или открывая доступ кислорода в топку. Этой задвижки, как правило, не всегда хватает для вот этих топок, поэтому дополнительно мы их оборудуем еще одним шибером, который перекрывает выход дымовых газов из топки. В данном случае, как видите, вокруг топки сформирована черновая облицовка из газобетона, строго по пожеланию заказчика. То есть, в принципе, можно было сделать ее поменьше, можно было сделать немножко другой конфигурации, но заказчик захотел так, это не противоречило никаким правилам монтажа и противопожарным нормам, поэтому выполнили так, как он посчитал нужным для себя. В данном камине дымоход не проходит через второй этаж. Это связано с тем, что заказчик просто не хочет, чтобы он там находился, но там уже распланировано размещение мебели, и дымоход туда не вписывается. Поэтому здесь дымоход у нас проходит через стену и уходит вверх. По расположению стропильных балок, мы сейчас выйдем на улицу, я покажу это более подробно. По расположению стропильных балок не было возможности провести дымоход строго через стену и вверх. То есть пришлось использовать там смещающие элементы. Поэтому пришлось высчитать сразу не было возможности, поэтому пришлось сначала установить, обозначить точку выхода и уже потом дозаказывать дополнительные элементы дымоходной системы. Впоследствии этот камин предполагается быть отделанным облицованным уже чистовыми плитками, там может керамогранит, может какая-то обычная плитка, может камень какой-то искусственный, натуральный, не знаю. Сюда будет уложена столешница, уже разговаривали с плиточником. Уже есть какое-то понимание у заказчика, что это будет. Сегодня будем сдавать, дождемся. А так, собственно, все полностью завершенный камин, полностью готов к работе. Спасибо. Сейчас расскажу по дымоходу. Да, давай. Собственно, таким образом пришлось выводить дымоход через стену. Еще стена не отделана, понятно, она, возможно, будет утепляться, чем-то обшиваться, либо штукатуриться. Дымоход в данном случае уже смонтирован. То есть, если посмотреть, подойди поближе, посмотрим. Если посмотреть отсюда снизу, то видно, что балка не позволила нам провести дымоход, по гвоздям смотреть. Поэтому пришлось сделать таким образом. То есть выход, смещение и уже вертикальный уход в кровлю. Здесь на кровле лежит такая не совсем обычная металлическая черепица. И находимся мы очень далеко от конька, поэтому здесь дымоход гидроизолирован в 4 слоя, для того, чтобы это было надежно. Все
судя по всему, никаких сложностей нету, потому что была оттепель буквально позавчера, и на дымоходе бы остались следы, если бы хоть какая-то влага на него попадала. Вот я сейчас смотрю, он абсолютно чистый, то есть значит гидроизоляция сделана качественно и ничего не пропускает. Собственно, вот. Мы будем делать дальше, будем рассказывать дальше. А сейчас очень